при выходе очень много наших парней полегло. И, в частности, тех, с кого я знал, с кем я дружу. По сей день очень много считается без вести. 366 – это официально подтверждено. 400 чем-то получили ранения. Чи много ваших побратимей получили поранения? Во время боев за Яловайск? Очень мягко говоря, каждый второй, вот. каждый третий погиб. Такие, что полностью целые, невредимые, грубо говоря, на, на пальцах одной руки пересчитать можно. на день независимости и моя войнушка окончилась. Я уже проснулся в Днепре через две недели, когда вышел из КОМи и уже узнал, что что случилось со мной и что случилось с 29 с парнями. Почти все из моих знакомых и близких, с кем я там дружил, общался, <с <с заезжали ко мне и вместе в курилке сидели, плакали. до этих всех событий я не знал о существовании этого города. А оказывается, это э, ну, очень-очень стратегический железнодорожный железнодорожная развязка. Через нее шло все обеспечение на тот Донецк, с которым столько возились и не могли никак освободить. И вот когда и шли бои за, за само депо, то вот наш Донбас зачистил его первый. А потом подтяну, подтянулись э, группы из Днепра и Херсона. То есть уже вместе с ними, если так можно выразиться, закрепились. Десятого был первый штурм, попытка первая. Вот. Там около моста что-то вроде засады получилось. Были погибшие 4 человека. Сообщили, что, ну, грубо говоря, там, там 10 человек. Пройдете мост и все будет нормально. Там не 10 и не нормально. Потом Ну, естественно, отступили, потому что была вероятность того, что вся группа будет взята. 17 или 18 второй заход был. Уже более удачно ну, там уже подключили другие под педро сделали 24 или 25 туда подтянулся уже еще и миротворец тоже их большая группа и они все там взяли типа уже типа под огневой контроль это мое личное мнение и не какого-то там аналитика или что то есть нас ждали все было залито битом Куча бетона, огневых точек то мы, по-человечески, даже в центр не смогли пройти, опять же, не хватило мощи. Делать было не в численности, 100 у нас было или там 200, а вот именно в огневой мощи, чтобы про пробить. Минометных выстрелов у них было немеряно, то есть регулярно, постоянно. Артиллерия их постоянно нас скрыла. Я вот хорошо помню, это 22-го, по-моему. Часов 5 или 7. И земля уже плавится. На улицу выглянули, там горит, там горит, там горит. Ну, дома же попадает, там дома горят, там магазин горит, там то горит. Тут пристройка к школе дымится. Да, Транспорт вокруг школы эти сто пятьдесят ложатся, и школа прямо вот так вот. Вот я, я помню, как я днем поговорил с дочкой. По телефону удалось дозвониться 24-го. И она говорит, <связывая> я это запомнил, но все же еще. Говорит, она говорит. Парад показывали сказали, сейчас с парада все до вас на деблокаду. Ура! И я помню, поговорил. И вот все, кто рядом, ну, человека 4-5. Наша огневая точка, пост номер 4, так называемый. Я же поворачиваюсь, и им пересказываю. Я говорю, прикиньте, счастье есть. Вот надо подождать, и оно приедет. И все такие, фух, слава богу. Все годы пучком. Ну. И уже в больнице в октябре. Знаю, что. Никто ничего не дождался. Ну, Как-то оно оставилось, вот такой отпечаток. Получила ранение 24 августа. Ну, как мы шутили, нас поздравляли. самая первая градинка упала мне под ноги. Выстрел града, урагана с близкого расстояния, это доли секунд. Никто даже и не успел осознать, что был в залп. Меня тупо из грязи откопали за руки, за ноги. И в 100 метрах 200, 200 метров находилась школа, где был наш и штаб, и медпункт, все там было. И уволокли меня туда, разобранного. И, и, и вся эвакуация с поля боя, Повреждена была нога, раздроблена рука, кисть, приплечья. Пострадала голова. У меня сейчас титан, вместо височной доли, лоза, лицо, это стекло. Отсюда а вынимали, 4 месяца мне операции делали, вынимали осколки, этот еле пошли. На более-менее адекватное восстановление у меня ушло где-то года 3. Например, кисть я более-менее разработал только...

новейшей история Украины. Даже с учетом того, что сейчас творится. Это было первое такое ну, месиво, мясорубка, как кажут, было бы правильнее их разделить. Вот. То память конкретной даты и память вшанования всех героев. Ну, мне так кажется. Но это правильная инициатива, и мы, мы абсолютно все ее поддерживали и, и участвовали в ее продвижении, каждый по-своему. Мы ежегодно собираемся в Киеве на Михайловской площади. Ежегодно. Это святое. Просто сейчас. Сейчас нет. У нас есть своя закрытая сплетнота, где мы все общаемся, от воспоминаний до обсуждения лишних каких-то там вопросов, взаимопомощи и так далее. Ну, то есть мы все. И это я говорю сейчас не про батальон Донбасс. Это я говорю про всех участников Иловайской войны. Я до себя этим живу. Ну, если можно так выразиться. Не в прямом разумении, а вот психологично. То есть оно не отпускает. То есть оно постоянно со мной. Я их всех помню. Я помню все, что было до этого. Еще, еще тяжелее.